И есть такая абсурдная вещь в нашей спільноті, Хто б не прийшов до влади, ми все одно будемо незадоволені, або всі, або половина. Ми завжди будемо порівнювати, зважувати, робити висновки і з якогось моменту починати не любити. Щоранку ми прокидаємося, вмикаємо світло, спалюємо газ, використовуємо воду, їдемо в громадському транспорті. Ми не думаємо, звідки усе це у нас береться і як працює ця система, хто нею керує і за нею слідкує. Ми згадуємо про це лише тоді, коли в нас вмикають світло, газ чи воду. Або коли коли зупиняється транспорт, а за цим усім сотні людей, працю яких має скоординувати одна людина мер міста. Ми вирішили опитати жителів нашого міста, якби у них була така можливість стати мером, що б вони зробили? Если бы я была мэром Каховки, я бы устроила обязательно субботник, чтобы люди приходили утром и убирали свой город. Если бы я был бы мэром Каховки, я бы сделал бы большой музей динозавров. Если бы я была мэром Каховки, я бы построила все дороги, построила дом для животных и построила дом для бетона. Если бы я стала мэром, для начала бы я купила себе удобное кресло если серьезно, я бы сделала все для благоустройства нашего города. Выделила деньги из бюджета для покупки новых книг в библиотеке. Во-первых, все платежки понизила, то что повысила Что невозможно за их платить за нашу пенсию. Не повысила пенсия. Если бы я был бы мэром, я бы озеленил бы Каховку. Если бы я был мэром, я бы сделал дороги. Они были бы хорошими, ровными, без ям. И еще я бы сделал все возможное для безопасности в нашем городе, потому что я мэр, я отвечаю за жизнь каждого жителя. Если была бы возможность в нашем городе, я бы вел смертную казнь. Ну и освещения у нас не хватает, поэтому его было бы больше. Если бы я я была мэром Коковки, я бы хотела, чтобы в нашем городе были э, на высшем уровне спортивные сооружения. Если бы я была бы мэром, я постаралась бы сделать город лучше. Я бы в первую очередь подняла бы зарплаты тем, кто в этом нуждается. Если бы я был мэром, я бы поставил бесплатный Wi-Fi по всему городу. А я бы открыл кинотеатр. Сделал бы все для того, чтобы завод Эса работал. Я хочу, чтобы из серого и тусклого города мой город был ярким, чистым и зеленым. Качественное профессионально-техническое образование для города. Для того, чтобы наши дети не ехали за границу, а получали достойное образование и рабочие места у нас в городе. Школьный автобус для отдела образования. Если бы я была мэром, я бы сделала, чтобы все бездомные животными у них появились хозяева. И бассейн, я бы сделала, чтобы у нас жили единороги, продавались бесплатное мороженое и лимонад.